передача. В угол площадки Клепиш. Открывается Ягодов. С другой стороны, туда трудно сделал передачу. И бросок поворотом. Отличный момент. Ягодов атаковал. И партнер вовремя его нашел. Вот по-чешски, видимо, что-то Ягодов выговаривает. А вот Клепиш. Червенко. Передача. Рахунин. Отличный момент. И здесь хорошо играет Крис Мейсон. Сказал даже очень. Новотная. Часлова. Еще 10 минут. Сборная Чехии должна сыграть в этом матче, не пропустив при этом не больше 2 шайб, скажем так. Канадцева атаки. Рахунок. Ну, Рахунок имеет большой опыт выступления в НКЛ, слово говоря, продолжая эту тему. Джабдана в полном составе сборной Канады. Бросок не опасен для Ваклуна. Отличный выход из зоны. Каспар. Скорости не было, конец смены, сил уже не было у Каспара. Атаку он просто бросил поворотом и пошел меняться. Шайба в зоне сборной команды Чехии. Марек. Набирает скорость. Хороший пас на Ворочика. Ворочик, но здесь не давали Ворочику убежать. Кто там? Кори Перри? Нет, 18-й. Стал. Не проиграл Ворочику в скорости.